Быть собой не значит быть картинкой, идеальной, совершенной, без изъяна. Быть собой – это большая смелость, жизнь себя впуская без обмана. Быть собой – это желание слышать тело и себя, своей души. Это искренне радоваться жизни, воплощая все свои мечты. Быть собой нетрудно и непросто, не зависит от других и мира. Все свои ошибки, как ступеньки роста, принимать и жить легко, игриво. Быть собой не значит быть хорошей. Это верить, что мне жизнь подвластна. Это внутреннее знание, ощущение, что меня достаточно, и я прекрасна.